идет глобальная перестройка вообще механизма природы. Глобальная перестройка, она заключается в том, что все должно измениться. Старое закончилось, старые знания, они потеряли свою силу, традиционные знания, которые были там, да, те люди, которые были носителями этих сил, они ушли, изменилось все, и нам нужно заново, по-новому природу через сознание свое понимание вот это вот развивать. И нужно заново искать в этих же растениях свойства, которые они меняют. Силу, Да, вот эту силу, которую они меняют, и они, которую используют уже для, как бы, для нового человека. Вот в чем дело.